В 1972 году был открыт музей героя Советского Союза, да, маленький был художник. Его деятельность направлена на ресторан, который я отображаю, в истории нашего города, обитает а, традиции. Здание музея построено в 1994 году и является самым творческим историей. Там сфотографировали музей Майя Бурдурова, увесили рекорды, музей литературы и искусства. Шесть ведомственных музеев, дворцы и дома культуры, городская демократия, библиотеки, клубы и кинотеатры

Украины современный город, который по-прежнему состоит, сохраняет историческую память, сохраняет культуру и держит в нас наследие. Вокруг нас красивый парк, который мы тоже считаем частью нашего города. Я надеюсь, что мы сможем передавать красоту нашего города с поколением поколения. Спасибо за внимание.